Подключение двигателя Indesit фирмы, стиральной машины Indesit. На самом деле все очень просто. Есть, ну по крайней мере на этом двигателе 2, 4, 6 контактов. Два верхних это датчик регулятора оборотов двигателя. Потом идет красный и коричневый, это обмотки. И два черных провода это щетки. Вот что надо сделать. Надо взять один контакт с щеток и один контакт с обмотки, просто между собой соединить. Ну, то есть замкнуть вот такой, допустим, перемычкой. Вот такой перемычкой. И взять вилку, как я вот взял вилку обычную со стиральной машины. Вот, и тоже два контакта. И соединить щетку и вторую обмотку, получается. Вот они. А верхний датчик на обороты он нам не нужен. Вот. Сейчас подключим. Видно нормально. Да, держите провод, чтобы его не намотало, чтобы ничего такого не произошло. Ну, в принципе, вот так можно проверить двигатель. И во время работы видно, на ламелях есть дуга или нету. Если есть очень много искр и вокруг прям вот дуга такая вокруг ламели, то этот двигатель, ну, либо можно ламели почистить и заменить щетки. Бывают щетки уже такие заюзанные. В общем, может кому-то и пригодится.